Неловко как-то. Ну, прочтите что-нибудь из того, что вы все наизусть помните. Ну что вы, пожалуйста, Раневский, Висбору, Гуджаве, ну, что хотите. Ну, давайте Висбору. Висбору. Попса дробит шрапнелью наши души. Ее за это не привлечь к суду. Часть поколения выросла на чуши, и новое рождается в бреду. О, солнышко лесное, чудо песни, как мы в неволе пели, чудаки. Пришла свобода, стали интересней писклявые уродцы-пошляки. Слова ничто, есть вопли вырождения. Тот знаменит, кто больше не здоров, кто выйдет петь без всякого стеснения, без совести, без страха, без штанов. Где песни, чтобы спеть ее хотелось? Слова где, чтоб вовеки не забыть? Ну что горланить про кусочек тела, который с кем-то очень хочет жить? С телеэкрана, как из ресторана, для пущей важности прибавив хрипотцы, они пудами сыплет соль на раны, как на капусту или огурцы. В халатике бесполая фигура запела, оголившись без причин. Противно это. Спой нам, Юра, о женской теплоте и мужестве мужчин.